Вот сразу после эфира, посмотрите, что делается. Ветруган какой и метель. Лерой быстро поскакал. Захотел в тупсик. Обалдеть, сегодня нет. Все, заходим, делаем дела дальше. Ой. Лерусика не сдует там. Представляете, такой ветер, и Лерой такой поднимается. Ветер поднимает его и через забор перекидывает на другую зону. Так, это шутки, да, шутка, конечно, нехорошая. Хочу сказать, хочу подметить, в прошлом году у меня... Аба! Так, охрана. Все хорошо, Лерой? Все отлично? Все, домой? Домой. Девочки, хочу сказать, что в прошлом году, кто не видел, я снимала зайцев. Такие зайцы-кабаны. Такого размера. В этом году ни одного зайца не было. Или же этот сосед перестал кормить. Тут подкармливал. В общем, зайцев нет. Все. Мои мысли о том, что нужно прийти и сказать соседу, что прекратите кормить, потому что у меня деревья все пропали из этих зайцев. Вот мысль материальная. Снова и снова. Итак, заходим. Лерой, заходим. Видите, он понимает русский. Русский и английский. Итак, коробку нужно разобрать. Написала я хороший отзыв на Amazon, где вот я покупала это креслица. Очень хорошее кресло, крепкое. Прекрасно, но немножко тяжелая. Начинаю коробку разобрать. Господи, девочки, бардак. Значит, сейчас Дэл пошел спать. Значит, надо мне простернуть эти все его одеяла. Проснется, значит, будет купи-купи. Лерой это накидку эту простернуть. Вот. Попылесосить. Ужас. Столько работы вообще. Стирка опять будет, готовка будет. Посуду сейчас нужно помыть после завтрака. Ой, ребята, работы куча. Цветочки искусственные, то, что женщина определила, что это искусственные. Вот, видите, еще живы. С 14 февраля. И вот у мамы было день рождения, моей покойной мамы. 19 февраля я купила вот ей такой цветочек, вазончик. Буду пересаживать и выращивать, ухаживать за этим цветочком. Так, Лерой что-то хочет. Или закусон. Что ты хочешь? Закусон? Ой, господи. Так, ладно, вот этот я тебе дам закусон. Давай. Все, оставьте меня в покое. Сейчас надо кофеек сделать, попить, набраться энергии, сконцентрироваться и вперед. Потому что Дэл только лег, и у меня есть 2 часа. 2 часа, чтобы быстренько прошерстить здесь. Вот такие дела. Так, Лерой, ты только что был. Вот моя порция лазаньи. Нужно поесть. Я еще не завтракала, видите? Не знаю, сейчас попробую. Хороша ли, не хороша. Готовилась пару дней назад. Дэл не очень хорошо ее ел, поэтому вот такие остатки, потому что я сама одолеваю это потихонечку. Так, ребятки, поставила снова творог. Вот он уже подошел. Подошел творожок мой. Показываю. Смотрите, какая прелесть. Прелесть. Нужно отцеживать. Ух, Лерочек поест, Лилуша поест и Лиля поест. Дэл не ест творог. Вот так. Может, сделаю сырники. Так, Леройчику разморозила его фаршик. Сейчас перемешаю с гречневой кашей. И тоже будет его кормление. Вот, Дэл спит. Значит, сейчас быстренько мы поедим. Лерой же будет есть 2-й раз, а я буду есть 1-й раз. Вот так. Сейчас огурчик открою, солененький, и быстренько перекушу.
И запрягаюсь, девочки, запрягаюсь. Это я Леруше готовила завтрак. Вот запрягаюсь мыть посуду в первую очередь, видите. Здесь готовится Лероя еще вот эти пупки. Вот. Решила немножко их проварить, прожарить, не знаю, как сказать, на паузу. Хорошая эта штука. А вот так, да, достаточно. Это одна порцайка. Сейчас сделаю вторую порцайку. Сейчас пускай еще пару минут доготовится. И все. Так, вот его гречневая каша Леруя. И сейчас буду смешивать с фаршем. А опять забыла поставить овощи. Морковку ему. Видите, забываю. Вот такие дела. Кто там говорил, что у нас низкие потолки? Александр, да? Вот, показываю наши низкие потолки. Посмотрите, двери. И от проема дверей сколько еще вверх. Вот это вы называете низкие потолки? Вот это наш первый этаж. А прямой эфир был на нижнем этаже. Грубо говоря, мягко выражаясь, подвальное помещение. Бейсмент. Вот так, Сашенька. Вот такие у нас низкие потолки. Я не люблю, честно говоря, низкие потолки. Вот, поэтому, когда мы выбирали дом, для меня это было первое условие. Только не низкие потолки, потому что ненавижу. Мне не хватает воздуха. Вот. И вот этот дом я именно и выбрала. Было несколько вариантов, но вот я остановилась и настаивала Дейла, чтобы мы поехали посмотрели этот дом, потому что он немножечко отличался от, не декора, а, как это сказать, девочки, от облицовки. Посмотрите. Люди делают тебе замечания, что собака не должна лезть на стол, Лерой. Сейчас будешь кушать. Вот. И этот дом отличался отделкой. Вот. Потому что в основном здесь, конечно, все примитивно. Стены окрашиваются, разные цвета. Нет никакой фактуры, структуры, вообще ничего. А этот дом мне понравился тем, что немножечко, хоть как-то, что-то, понимаете, радует глаз. Вот те же стены, вот эта вот штукатурка, как она называется, рельефная, да? Вот, она мне напомнила о доме, потому что я тоже делала, как говорится, ремонт в Одессе. И тоже вот мне очень нравилось тогда, только-только применяли эту штукатурку. Вот она мне тоже напомнила мои стены в Одессе. Вот. И поэтому вот что-то как-то притянуло именно вот к этому дому. Вот. И все, мы приехали. Дейл посмотрел. Видите, я в пижаме, так скажем. Вот так я проводила прямой эфир. Ему понравилось, и мы сразу сделали этот оффер. И все. И наш домик стал нашим. Мне нравится. Здесь хорошая энергетика для меня. Мне, как говорится, комфортно оставаться одной в доме. Вот когда Дейл уезжал в командировки, и когда он заболел, то есть он долгое время находился и в госпитале, и в нурсинхоме. Вот. И мне было комфортно находиться самой. Можно сказать, не страшно. Вот. Так что вот, Александр, я вам показываю. Хотя не убрано. Ребята, все еще, видите, все разобрано, разбросано. Все сейчас это будет складываться, формироваться в свои, ставятся ячейки, полки, шкафчики. Сейчас мне предстоит работка такая хорошенькая. Поела я уже свою эту лазанью.
Сейчас надо переложить в маленький этот судачок, в тазичек. И еще, может быть, вечером еще раз. Нужно же доесть. Лерой-то не будет есть эту лазанью, да? Смотрите, с этими игрушками. Господи, ты как маленький щенок, Лерой. Ты уже парень на выдане. Хватит уже чесать вот это. А все с этими игрушками бегаешь. Покажи людям морду. Люди ж хотели, покажите собаку. Покажите собаку, вашу балабаку. Маленький мой. Хороший песик. Добрый такой. Ну все. Все. Давайте, закатываем рукава. Лерой, закатывай рукава и вперед. Моя любимая плита, в кавычках. Показываю средства. Сколько я средств уже перепробовала. Но вот это вот на сегодняшний момент лучшее, что я нашла. Вот, девочки, сбрызгиваю. Вот здесь я уже сбрызнула. Один раз я прошлась. Сейчас вот сбрызнула вот это вот пятно. Хочу, чтобы оно немножко вобрало в себя средство. И отошло. Сбрызгиваю здесь. Перерыв 10 минут, чтобы оно все впиталось и сработало. Здесь пятно такое. Все, оставляю. Через 10-15 минут прихожу, одним взмахом тряпочки, и все сразу отходит. Вот такие дела. Так, промыла посуду. Смотрите, как я складываю. Я помню, делала видео, как я только поменяла свою посудомоечную машину на новую. Вот тачки. И, значит, меня удивило, что мойка, чистка посуды зависит от того, как мы ее складываем, чтобы не было хаотичности. Представляете? Вот. То есть посмотрела все, приняла, на вооружение взяла. И вот так я с тех пор складываю, чтобы все было красивенько и аккуратненько. Вот так, да? Сюда тарелочка. Вот сюда тарелочка. Вот так. Все, посудка промыта. Сейчас я включу на режим ополаскивания. И все. То есть сейчас я мыла вручную, как говорится. Просто ополаскивание. Сейчас еще поставила на режим ополаскивания на 12 минут. Вот осталось 2 минутки. И все. Так, перехожу к плите. Переход. Итак, смотрите, видите? Видите, как оно красивенько все отстало. Прекрасно. Здесь болотце, трясина. Некоторые могут написать, зачем нам показывать, как мыть плиту? Как ты моешь плиту? А вот так захотела и показала. Я показываю, чем я занимаюсь. Показываю, что я не сижу, но и не кверху. Ой, прелесть. Прелестная музыка такая. Мелодия. Так, все, надо помыть губку. И смывать уже начисто. Все, везде прошлась. Все отошло. Прекрасно. Как заведешься на этой кухне, да? И пошло-поехало. Вот решила стенку тоже немножко освежить, потому что тоже тут ляпы какие-то. Смотрю, что эта плитка уже, видите, такая мутная. Вот, видите? Здесь уже более яркая и прозрачная.
Вот так же побрызгала этим средством для мытья плиты, для удаления жира. И решилась пройтись здесь тоже. Подоконник я уже протерла. Весной надо окошко промыть уже. Вот только заведись, только заведись. Уже час ковыряюсь на кухне. Уже скоро дым станет. Достала свою штуку, надо сейчас промыть. Делать кофе. Ну, можно заваривать чай. Вот у кого есть такая штучка, пресс такой. Вот такой вот сейчас я достала, открыла, попробовала. Обалденное кофе, ароматное, насыщенное. Нет никакого вкуса пережарки зерна. Отлично. Вот так вот я насыпаю 2 ложечки столовые. С сахаром я пью кофе. Заливаю водой. Вот так накрываю крышечку и дотрагиваюсь до поверхности. То есть идет такое давление, и там оно себе заваривается. Вот так минут 10 выстоять, и все. Потом нажимаю до конца. Жидкость проявляется сверху. Здесь остается гуща. И все, вы выливаете свою порцию кофе. А гущу можно применять. Многие, конечно, знают. Давайте я еще скажу, что я тоже знаю. Покажу вам, что я тоже знаю. Гущу можно применять и делать скрабирование и тела. Вот также после вот таких вот кухонных работ можно просто скрабировать руки. Ну вот. Обалденно. Кофейное зерно придает потом маслянистость, питание вашей кожи. В данном случае вот я буду делать на руках. А так можно применять, конечно, и по всему телу делать скрабирование. Но потом, конечно, после этого скрабирования нужно вымывать полностью или душевую кабинку, или где вы будете вот это все делать. Да, уборка потом предстоит хорошенькая. Так, девочки, мои приобретения на кухню тоже я не показывала. По-моему, я засняла, как я только получала посылочки. Так, это я, по-моему, приобрела в Каско. Чайник вы видели. Ну, покажу мой старого образца чайник, типа антикварный, да. Вот. Но он у меня сгорел, то есть поставила, забыла. И он у меня все, вышел из строя. И я приобрела такой электрический чайник. Обалденный, мне он очень нравится. Здесь поддержка температуры, кипячение. В общем, тут столько программ непонятных мне. Сейчас хочу показать вам. Smart Stop. Вот, короче, красный свет обозначает, что идет процесс кипения. Вот так, если, допустим, закипел, поднимаешь, выставляешь. Зелененький поддержка температуры. И белая лампочка, белый свет. То есть никакого процесса не идет. Где же эти программы? Ты посмотри, как же программы сделать. Короче, здесь около 8 программ. Вот полностью здесь перечисление идет. Я не могу найти. Ладно, не буду нажимать на все кнопочки. Может, когда-нибудь покажу при случае. Так, и следующее мое приобретение, это я поменяла тостер. Тоже был старый тостер, уже лет ему и лет, не помню сколько, 8 лет. Я взяла менее габаритный тостировочек. Тоже, по-моему, я снимала видео, но так и не вложила в свой влог. Старый фасончик тостера. Значит, что здесь, чем хорошо? Здесь, значит, широкие проемы для разной толщины хлеба. И дальше вот такая подставочка идет. Я ее в основном и применяю, видите? Вот так, вот такая накладочка. То есть можно сверху положить булочку, круассанчик, бейглс, в общем, все, что хотите. И немножечко, как говорится, или же подогреть, или же подсушить. Вот. Также можно, я делала уже тостеры с сыром. То есть вот так проникает, и сырочек немножко, как говорится, нагревается и расползается по хлебушку. Вот такой тостер. Маленький, компактный, черненький. Что еще надо? Ничего не надо. Все, подсушил хлебушек и вперед.
В общем, вот такие мои покупки для кухни. Так, айрфрайер вы видели. Айрфрайер вы видели. Сейчас нужно его промыть. И все. А кофе у меня есть, кофемашина. Вот, ребятки, маленькая кофемашина тоже покупали давно-давно. Но она вышла из строя, ее нужно чинить. Нет давления. Чтобы приготовить эспрессо, вкусное, хорошее, плотное, с плотной пенкой, нужно давление. Вот, непонятно, нужно или прочистить, в общем, нужно как-то разобраться. Чинить в мастерскую сдавать нет смысла, потому что, наверное, будут бешеные деньги это стоить. В общем, это мне нужно попробовать самой разобраться. Где-то найти на YouTube. Вот. Такие могут возникнуть проблемы. И как это можно починить. В общем, не знаю, девочки. Машинка есть, но толку уже нету. Вышла из строя. Поэтому вот я применяю вот этот аппаратик. Вот так. Что вы хотите, мужчина? Что, Лерой? Что? Балкон открыт. Видите, все, на проветривание. Хотя там и метель. Опять что-то хочет. Опять закуску. Ты ж поел. Слушайте, это можно выдержать? Давай. Закусон. Нет? Я не понял, ты что? Все, один пакет готов. Когда мы с Таней были? В Каско. Нет, не в Каско, а в Сэмс Клабе. 2 недели назад, что ли? Вот пакета уже нет. Но пока что нормально. Так, здесь я практически все закончила. Вот так выглядит плита уже чистенькая. Это я не доела сосиску. И сейчас буду работать с творожком. Вот так. Закончила я здесь уборку. Вот я беру кофе. И теперь скрабирую руки. Вот кому-то пригодится, вот кто-то не знает об этом. Это классное средство питания и скрабирования. Не только для рук, для всего тела. Ноги, стопы также. Девочки, можно проскрабировать. И здесь как бы еще и массаж такой идет. Ой, обалдеть. Просто. Вот так я даже силу прикладываю. Массажик. Ой, класс. Вот смываю себе красную. Вот с такой силой промассажировала. И вот сейчас чувствуется вот это кофейное масло. Руки как будто кремом промазаны. Ой, класс. Вот покраснение такое. Вот так. Всем рекомендую. Достала я, ребята, нашу машинку. До дела болезни, значит, он этим занимался. Это вакуум машинка. Вот сейчас буду пробовать вакуумировать мясо, которое я купила. Вот. Сейчас у меня куриные ножки. Итак, перед этим я разбиралась, как это все делается. И сейчас проверю, как я это все смогу сделать. Итак, нужно отрезать нужный размер. Кулечка. Отрезала. Дальше переворачиваю. Нахожу, есть ребристая сторона, есть без, так скажем, без ребристости. С двух сторон вот совершенно гладенький кулечек. Так, пошел процесс. Так. Все, пошел процесс. Теперь нужно заложить продукт. Любой продукт. Закладываем. Закладываем. Порционно. Размер можно регулировать кулечком, пакетом. Вот я хочу заложить 4 ножки. Так, заложила. Сейчас нужно протереть мне руки, пальцы. И опять же закладываю таким же образом.
гладкий вот пластик, клеенка должна быть сверху. Все, поехал процесс. Видите, выдувает воздух. Отлично, все, красный сигнал, красная лампочка. И сейчас должен выкинуть продукт, выплюнуть. О, все, все готово. Смотрите, как шикарно. Очень все просто. Мне нужно еще изучить, вот что вот это, что это за сосуд. Еще не изучила, но главное, что вот это я изучила. Теперь мне нужно приобрести еще рулон этих целлофановых пакетиков, потому что здесь уже осталось немного. Вот такая классная машинка Food Saver. Муж его покупал давно, лет, наверное, 6 назад. Сейчас очень много разнообразных машиночек, более компактных. А я буду пользоваться тем, что у нас есть. Тем более, что не так много Дел ее использовал. Вот так.